Привет. Как всегда, в выходной вышел покопать. Так что сейчас я отнесу вас на коп. Что найду, покажу. Но если вы это видео смотрите, значит я что-то нашел по-любому. Так что пойдем. Земля уже подмерзает. Сигнал. Монитос. По размеру явный пятак, но в окислах не видно сейчас. Почищу, покажу. О, кольцо, обручалочка. Ищем дальше. Восемнадцать 21. Очередной сигнал у нас. Сейчас посмотрим. Вот уже вижу. Две копеечки. 54-й год. Смотрим дальше.
что я запутался уже весь. Нет, это не пробка. Это у нас Владимир Ильич. Владимир Ильич. Только вот половина значка почему-то. Сейчас еще посмотрю, есть там, может, вторая часть валяется. Хотя вряд ли, скорее всего, что она оторвалась, а колодочка осталась висеть на одежде. Посмотрел я ту ямку еще на предмет наличия колодки. Ну, колодки там, как я и предполагал, не оказалось. Печально. Печально, видимо, она осталась на одежде. Но что делать? Мы идем искать дальше. Очередной сигнал в яме. Я уж все, естественно, не снимаю, потому что ходить и снимать каждый сигнал, но это одуреешь. И приборы, лопату, и штатив с камерой таскай. Копеечка. Сейчас год посмотрю. Если увижу, конечно. '86 год. Видно вам там, не видно, не знаю. Ну, я в конце покажу поближе. Итоги за сегодня. Не пусто, но и, так скажем, не густо.